Ну и что, погнали, погнали, работаем, рушаем. Ух, суки, как я вас ненавижу, московцы, ты клятие. Здравствуйте. Привет. Ну да. Почему стрезовый? Ну, и вас с праздником что? Почему трезвый спрашиваю? Такой праздник большой, ты трезвый сидишь. Ну почему? Я потихонечку. Зачем? Что, вот что значит ну, потихонечку? Балтику, мочу ослиную. слину. такого Балтик праздника? Очинную, мас... Очинную маслю. Ну да. Ну, что ты, дурачок, ты дурачок. Скажи мне, пожалуйста, вот сегодня празднуется День Победы. Я не понял, я не понял, молодой человек. А чего вы меня дурачком называете? Вот это а? я не подо... по недоумие уж как-то ты не он, серчай. Он, не серчай. Аль а не милый я тебе или как? а сколько вам лет, молодой человек? Девяносто шесть. А вам, дедушка? Девяносто шесть, а мне сто семнадцать. Как-то ты выжил-то, а? Да, то есть, вас, да Ты еще Ленина видел, наверное? Да, да, да. Я с ним даже братался, ты что? А помнишь, как он Украину создавал? Помню, помню. А мне тут поведали, вместе что. Вы... С Тро... Вместе с, они ее с, с Троцким они лепили. С Троцким, с Троцким, да. УНР, ЗУНР все вместе лепили. С, Это с... Криворожскую Донецкую республику присоединили. Ну, молодцы, короче говоря. Молодцы, да. Но только сам только, только совершенно не... не получилось только... -то. Совершенно непонятно. После... Да что ж ты, Господи, не угомонишься никак. Я говорю, как вот э, при таких вот его заслугах, в кавычках, э, царских, что же он до сих пор -то в почете-то у нас везде? После создания Украины, Но как по мне, такого. бы. Все Правильно. А у нас зачем? Они все, они а следы у следы нас правят. зачем его держат? Нет, они следы заметают. Они-то понятно. А у нас зачем его держат? А у нас это как? Он же, же, он... он же, он же. Да подождите, он же преступление совершил против государственности нашей, понимаешь? Братьев его отобрал, оторвал от, э, так сказать, он сиськи. Подавал? от сиски. Он не отрывал, почему? Ну как? Раньше все это было Российская это горбатый, империя. Это да накосил. что ж ты опять? Какой Горбатый? Ленин создал, а Горбатый что? А Горбатый развалил. А зачем же что он создавал? Тогда ну, Горбатова, исходя он из он твоей логики, Горбатова тоже надо в Мавзолей. Горбатого в мавзолей. Ну, а Горбатова надо вниз головой закопать. Вниз головой закопать Горбатова. А где он умер, вот я, я не помню. Момент. Он же ж уже умер недавно, насколько мне известно. Да, недавно умер, да. А где его похоронили? А, даже неинтересно даже мне, где его похоронили. Ну, в стране-то или за пределами матушки. Без понятия. Даже Здесь, не интересовался. Нет. Мне неинтересно, где его похоронили. Так надо было похода чтобы вниз головой, как ты любишь. Ну, вот если бы мне поручили организовать похороны, я бы так и сделал. Значит, на том и порешим с тобой. Как тебя зовут? Хорошо. Меня Илья зовут. Олег. Хорошее имя, прекрасное. Так вот, Олег, значит. Не Олег, а Илья. А, Илья? То есть ты а папа, папа Ленина боюсь предположить. Да, да. Молодец, молодец. Практически. Хорошо. Практически. Ну да, 117 лет, все совпадает, ну практически. Да. Скажи мне, Илья, значит, можно тебе поручить пикантную задачу на мне нельзя на будущее? Я человек несерьезный. Ну нельзя. как? Ты же сказал, что если бы тебе поручили, то, то бы сделал. Так вот, я хочу тебе поручить. Что это такое? Я никогда не говорил. Хочу, ну, хочу какой? тебе поручить. Молодой человек. Я, я такое не говорил. Я тебе секретное задание хочу поручить. Пойдешь? Не надо, не ну, надо, надо. Почему не же? Не задание не очень не секретное. Надо. Не надо. Следующий Зай, похорон. Как говорил, как его, Следующий... -то двое, то, знаешь... Да ничего страшного я не стесняюсь. Это задание почетное и в некоторой степени даже ответственное. Так вот, следующие похороны в столице нашей Родины. Я поручаю тебе. Вот ответственные товарищи, когда будут отходить в мир иной, ты будешь определять, кого как закапывать или наоборот, кому почесть воздавать, воздавать, Илья. Понятно, понятно. Понятно. Согласен. А вы кто такой, что можете такое задание поручить? Ой, вы знаете ли, я сотрудник Центра информационно-психологических операций Пентагона. У меня даже пропуск есть. А, Пентагона? Ну, ну покажите, конечно, Пентагона. Пентагона, Пентагона. Пентагон. Сейчас я закрою личные данные. Вот видишь, у меня ага. даже пропуск есть электронный. Такой, мне показали. Пропуск Пентагон в Центр информационно-психологических операций. Так вот, я тебе, вот тебя, так сказать, по поручению Пентагона, от имени общественности Пентагона. Хорошо, хорошо. А я, тебя, я, буду видеть, иметь в этом? я тебе Финансово, поручаю. Хорошо. Будешь, будешь обязательно. Нет, нет, поручу, нет. Я, я Мы... Да тебе подарим Венгрию. Зачем мне Венгрия? А, в, а что бы ты хотел? Казань. Подарим тебе Казань. Казань Давай, брал? Казань, Казань. Казань брал? Нет, Астрахань Казань я брал? Не брал, но... Казань, казань. Казань, казань, все, значит, э, Илья э, записывай номер. То есть я буду мэром Казани, я так понимаю, да? Хозяином, ну что ты так мэр. Мэра же мэр можно выбрать, а ты будешь хозяином вот, вот, Казани? Вот А вы мэром какого города являетесь? Я офицер Центра информационно-психологических операций. Не, я понимаю, а где он проживает? В Пентагоне, прямо вот в этом пятиугольном а здании. А Пентагон где находится у нас? В Вашингтоне. А, ну, ну хоть это знаете. В смысле, а как Пентагон, бы я, прошел. а как бы я не знал-то? Ну что ж, ты касательно. Ну, кто вас знает? Может, вы педагог знаете, а бы же не Не, нет, не, у нас тут дураков не держат, знаете ли. У нас дураков засылают понятно, в Россию, понятно. руководить Россиюшкой. А там кто у вас там капитан-то хоккейной команды в Вашингтоне? О, я хоккеем не интересуюсь. Интересно. Я все больше, я что все, он, все больше, не может я все больше, ну как, в ну может, может, ведь, смотрите, я теннисом все больше, да. теннисом Конечно. и лыжами вот это вот, Лыжами? Угу. Да, да. и теннисом, биатлон, нет? так ну, вот, биатлон? так, что-что? Не биатлон? Нет, не биатлон, я человек миролюбивый. Я биатлонистов засылаю в Россиюшку. Вот вы сейчас согласились с нами сотрудничать. Да пока, вот пока вы не стали хозяином Казани, пока а -а -а. Казань не стала, так сказать, вашей вотчиной, какой бы вы Нет, хотели иметь зарплату? Ну, ежемесячную там, или еженедельную? Ну, я не против давать какая зарплата. Ну, так Кто какой вы пришел? хотели бы? Я хотел бы ну, хотя бы 15 долларов. Ну, ну, не густо, не густо. Хотя, ну, хотя... Ну, вот, вот видите, как славненько, мы с вами и договорились. Вот мы с вами и договорились. А -а -а. К следующему так, разу. Куда к следующему. Подождите, деньги. приходите. Для начала мы должны вас проверить. К следующему разу. Вы покупаете билет на какое-нибудь транспортное средство или перемещаетесь своим ходом из города Казань в город Москва. Знаете ли, где находится город Москва? Я не, не знаю. А где находится город Москва? Ну, карту купи лапать. Что я тебе, блин. Значит, купи карту. Карта. карта называется карта Лапать. Да, так и называется. Карта Лаптя. А, ну, понятно, купи понятно. карту лаптя. Э, э, ага, карта если ты справишься с проверочным заданием, значит, мы тебе ага. не то, что компенсируем билетики, а сразу заплатим за первый месяц твоего сотрудничества и на полгода вперед ага. в качестве понятно, аванса, аванса. Все, побежал я, побежал карту покупать. А кстати, где эта карта продается? Карта в, в, ки в киосках Союз печати. У вас остались, а у у остались киоски союз печати? Нет, нету. То есть, все, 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 все просрали, Нет. и союз, и печать, да? да? Да, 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 нету, нету, вот беда. Значит, То да, есть, карта, лапусь, карта лапусь у меня пролетает. Правильная, правильная, правильная лапу дорога лапу, идете, товарищи, правильная дорога идете, товарищи. Это правильно, да, это да, я да. поддерживаю целиком и полностью. Значит, э, на почтам до востребования вышли вам первую заработную плату в хорошо, размере полугодичного. Да. В, в рублях присылать сразу или можно в Америк... Нет, в долларах, в, случае, не в, в долларах, хорошо. В канадских, в американских, в австралийских. В американских. Ну, вы какие лучше предпочитаете долларов. в это лучше время? В канадские доллары. Но у меня-то доступ к любым деньгам есть, даже к вашим нет, деревянникам. Ну, нет, нет. канадские доллары не дешевле, чем американские, так что лучше американские. Хорошо, хорошо. Ну, я знаю, может, вы фунты предпочитаете. А даже лучше лучше в фунтах. Вот, я думаю, только вот прямо мысли читаю ваши. Серен, прямо, серен, прямо, предвосхищаю ваше тайные тайное да. Тайные желание. Так, значит, купили Просто мы вас, футбол. да? Купили футбол. мы вас. Хорошо, Илюша, да, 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 хорошо, да. договорились, договорились. Дешево, я не продался. Да, грузите апельсины бочками. Братья Кармазовы. Привет Остапу Бендеру. Остап Сулейман, Сулейман Барта Мария, Барта Мария, Бендербей. Правильно. Да, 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 Бендербей, да, да. Да, Бендербей. Может, у вас какие-то вопросы ну, есть? Ну, какие у меня будут вопросы? Действительно, у откуда, откуда у вас вопросы? Вот когда придут первые 15 тысяч стерлингов, все, тогда уже будем задавать вопросы. Договорились. Ну, я, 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 я. На этой оптимистической ну, ноте что? наш торжественный что? вечер объявляется закрытым. останемся. Да, да, да. э, пейте э, Балтику. Но не сильно. Хорошо, уговорили. Пока. Согласен. Пока. Как же вы легко продаются.